Все гряду скоро. Как утомилась ты, моя невеста! Ты смотришь вверх, к лазурным небесам, ведь на земле и для тебя нет места, скиталица. Приду к тебе я сам. Не медлю я, а все терплю, страдая, что не приняли многие меня, ведь кровь за них моя лилась святая. Хочу им дать свет истины и дня. Сейчас пришел бы я к тебе, родная, но жаль мне тех, кто кровью не омыт, и тех, кто спит, духовно почивая. Для них приход мой двери затворит. О ты, невеста вечного чертога, царица сына царского отца, склони главу, терпи, осталось уж немного. Грядет победа славного конца. Велика во всем любовь Господня, безгранична Божья благодать. Вы должны покаяться сегодня, завтра можно просто опоздать. Аминь.